Четыре года это длилось. Самый яркий вспоминание с того времени, что бы вам Ну, Я видел очень много самолетов над головой, мигом влетело и стреляли, то, что я помню. Но я любил футбол, моя семья, это спортивная семья. Угу. Папа вратар один брат вратар другой Игорь Мор, который болеет, он не занимается спортом, любит быть тренером. Я футболист, поэтому я помню одну ситуацию, когда мы играли с братом. Ну, город был пустой, все люди, у которых было чуть-чуть денег, они уехали на место, где больше где не опасно, скажем так. Я игрался на, на футбольном поле, когда прилетели три-четыре ракеты и два самолета, и... но сирены не было, mm -hmm. без сирены. И смотрю, папа в трусиках босиком бежит за нами, берет одного здесь, другого здесь и бежит назад в подвал.